У нас есть батарейный отсек, который мы вытащили, выпаяли из системного блока с материнской платы старого компьютера. Есть пипер и вот эта батареечка, которая была в блоке. И от старого телефона городского мы вырезали вот такую кнопку. Вот, сейчас, значит, мы берем пипер на 3 вольта, батарейку на 3 вольта и пытаемся проверить то положение, в котором он пищит. Вот плюс на батарейке. Значит, вот этот штырек, лапка, она и есть плюсовая. Ее припаиваем. Есть. Теперь сюда припаиваем эту. И здесь припаиваем к батарейному отсеку. Теперь мы берем батарейку и устанавливаем ее. То есть при нажатии на эту клавишу, на этот рычажок, на коромысло, начинает срабатывать. То есть в тот момент, когда, допустим, вы установили под ковриком перед вашей дверью, кто-то наступает на коврик и давит на рычажок, срабатывает ваша сигнализация. Точно так же это может происходить, когда кто-то, открывая дверь, шоркает по нашему включателю, раздается этот писк. Или когда кто-то что-то положил, раздается писк. Вот такая вот несложная сигнализация. Нужен батарейный отсек от старого компьютера, пипер, батарейка, которая была на материнской плате. Ну, вот такая кнопка. Вот можно использовать для оформления. Еще можно также сюда добавить выключатель, который будет нашу систему отключать на время каких-то операций.